компанию мой фильм представляет весной «Призрак». Куда он делся? Не буду. Что там такое? Фак. Могло быть атакует. Нет. Это он снова. Ах, нахер. Отчет. Андрей. Ты ублюдок. Может быть такого. Может быть такого. Может быть такого. Не может просто быть. О, нет. Не может быть. Говнюк. Ненавижу. Мэтт. Ты же у нас Мэтта. Говнюк. Затишье. Тихо, когда очень... Я... Когда мне идти? Когда зачем? Там может быть. Вот НРК. Хорошо. Я почти у цели. Если не цели, мне пойдет туда. Черт. Это же его владение. Где? Черт. О, господи, вот и переграла. Вот и переграла. О, господи, что осталось. Я блин. Фак, фак. Ай. Хозяев леса херов. Не упасть. Упадешь, умрешь. О, фак. Блин.
Не ломайся. Пожалуйста. Хозяин леса. Я выжил. Почти не так. Черт. Это же его владение.